Всем привет! Вас приветствует компания Автопрофи. Сегодня хотим вам показать прицеп, который к нам приехал. Это прицеп Шмидц. Он приехал с нам такой проблемой. У него выгнили борта. Скорее всего, он в Германии возил какую-то химию. Клиент к нам обратился спустя 2 года эксплуатации в Украине, обратился к нам решить его проблему. Каким-то образом либо подлатать, либо поменять борт. Сейчас мы вам покажем, как мы это решили. Мы решили заменить полностью всю машину. Кто в теме, тот понимает, что в Украине проблема с металлом Hardex. Мы его заменили нашим металлом 09 ГВС. Это тоже хороший металл, крепкий. Сейчас посмотрим, как это мы исполняем. Вот таким образом это выглядит. Сделано 3 гиба, согнуто в оригинал, проварено с 2 сторон. Вот так это собирается. Все будет почищено, покрашено, новые наклеечки сделаны, будет эта сторона как новенькая. Также есть у него проблемы в днище. Днище решили пока просто подлатать. Есть также у него дырочки тут небольшие на заднем борту. Вот есть, вот так, видим, он выгнил тоже. Это все заменим, покрасим и покажем вам уже, когда будет готово. По самосвалу закончили сварочные работы. Сейчас идет подготовка к покраске. Будет предварительно вычищена, погрунтована и окрашена полиуретановой краской. Итог вам покажу. Как и обещал, показываю уже итог готового прицепа. Прицеп окрашен, полностью готов к работе. Еще одной актуальной на сегодня темой это является переоборудование автомобилей, даже самосвалов в контейнеровозы. Это на сегодняшний день дает плюс 4 тонны к общей массе. Также мы это делаем вот таким способом. Варим оригинальные балки с прицепом ВДФ, развариваем, усиливаем, делаем подрамник. Ну, здесь уже был подрамник, мы просто на него варили. И также мы сопровождаем полностью все это документально, помогаем людям переоборудовать, поставить это на учет и получить техпаспорт и контейнеровоза. Если вам нужны будут какие-то переоборудования, ремонты кузовов, либо сделать новый, обращайтесь в компанию Автопрофи, всегда рады вам помочь.